Итак, владельцы каминов, у кого они есть. Камины со стеклом. Естественно, он коптится. Ну, не знаю, может, это для моего, естественно. Но сам факт. Постоянно вижу, наблюдаю вот такую картину. Это совсем-совсем не радует. Но отмывать-то как-то надо. Что делаем, собственно? Беру обычно вот такую вот волшебную губку. Меламиновая губка называется. Да, меламиновая губка. Купленная с известного китайского сайта. Но это как-то помогает отмыть. То есть это она отмывает неплохо, но долго. Искал пути разные там решения, содой чистил, тоже долго. Естественно, все это выглядит вот так. Попробовал чудо-штуку. Вот такая чудо-штука. Взял у жены попробовать. Ну, в общем, эффект вот такой. Ждем. Происходит следующее. Все это дерьмище, говнище, как говорил Максим Каназаров, начинает потихонечку очищаться. И очищается оно более-менее бодро. Так что годное средство-то. Все остальное уже дело техники. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну и в результате получаем, естественно, в первозданном виде стекло. Очищенное, чистое. А воду грязную. В общем, вот такое средство компании Грасс. Антижир. Хорошая вещь. Для всего помогает. И, собственно, сам жир отмывает хорошо с плиты. Так что рекомендую. Правда, с алюминиевыми частями нужно быть осторожным. Все-таки химоза и достаточно ядерная. Но, тем не менее, всем спасибо.